А, блин, у меня топливо тихо. Верхов не хватает. Нормально, он жужжит нормально, что ты? Колеса маленькие. Я имею в виду это. Раздуваются, да? Ну что, на максималках, видишь, а как бы уже все. Не догружен, как надо или звездочки менять, или колеса больше. Сейчас задний ход хорошо. Садятся уже батарейки, видишь, не берет ее. Ёпты! А ты что творишь? Миллиметражист. Сейчас мне еще одну расхерачите. Че ты так стрёмно смотришь? О, блин. Ты туда так стрёмно смотришь, так прищурился туда. Давай, тарань его! Ты что, совсем забеднел? Ой, забогател. Опрометчивый. О, давай его! Вова все нарывается. Вов, давай как я, лоб в лоб тогда лучше. Не, ну лоб в лоб это... Проще там в эту кучу ехать. Полегче будет. Я говорю, да ладно, Вов, я говорю, что ты пытаешься еще, давай в лоб, говорю. Давай его!